Еженедельное совещание в правительстве региона Махмуд Али Калиматов начал с обсуждения событий в подмосковном Красногорске. 22 марта при нападении на Крокус Сити-Холл террористы безжалостно убили около 140 человек. Более сотни до сих пор находятся в больницах. В числе погибших и 3 ребенка. Глава региона выразил слова соболезнования родным и близким. Хотел бы еще раз выразить соболезнования погибшим, раненым. Это преступление варварское. Только не люди могли, беззащитных людей, там и дети погибли. И уже количество там страшно говорить. Я думаю, разберется следствием. И ответственные люди понесут наказание. Потому что такую трагедию просто в голове не укладывается абсолютно. В этой части в субботу провел совещание с силовиками нашими. Ориентиры даны. Нам нужно к этому относиться серьезно. И те мероприятия, которые какие-то запланированы, обусеченными или вообще их отменить пока. Полагаем, что все никак не успокоится. Нацисты украинские в честь того, что не получилось у них до выборов что-то. Они теперь решили перед инаугурацией. Махмуд Али Калиматов на фоне этих событий дал поручение членам правительства и главам муниципальных образований проверить законность пребывания всех мигрантов на территории Ингушетии. У кого нет соответствующих документов, должны быть выдворены. Министерство строительства и другие службы, где привлечены рабочие из других государств, смотрите, чтобы у них были полный пакет документов. Физлица, которые без патента и без регистрации, они, если незаконно находятся, то там огромные штрафы по МВД где-то 11 тысяч. Мне, как по цифре, говорили 3700. Предполагаю, что регистрация у нас проходит, легализуется, а потом выезжают в другие регионы. Кто, что и почему. Кроме того, всем городам, районам, где у вас квартиры, Магаз особенно, Назрай, где у вас квартиры, дано указание, тщательно будут каждую квартиру проверять. Всю эту ситуацию надо и мэрам городов, районов, и четко подойти к этому вопросу, потому что исключать ничего нельзя. В районах городов, видеонаблюдение, все, которое у вас есть, его в рабочем состоянии держите. Спортивные мероприятия, которые проводятся, видеокамеры, что были, любое мероприятие, ставьте в известность МВД. Все возможные меры надо всем предпринять. Главным районам городов, все рынки ваши, скажите, что вы это все прикроете, естественно, законным образом, если они требования, которые предъявляются к рынку, к магазину или что-то еще, из них не будет. Надо их предупредить. Здесь каждый должен понимать, что от него зависит все, что было сделано. Далее на совещании обсудили проведение ярмарок в священный месяц Рамадан, а также ход Сева Яровых. Ярмарки во всех городах и районах республики проходят с 15 марта по 5 апреля еженедельно в субботу и воскресенье. На прошедших выходных сельхозраспродажи отменили из-за событий в Красногорске. Следующие же пройдут согласно плану. Сев Яровых в республике стартовал 1 марта, поздние сорта планируют засеять до конца мая. Отдайте, что им положено, семена, отдайте им удобрения и те, там, не знаю, субсидии или что там дают, да, на ГСМ. Дают? Дают. Уже работа ясно, уже документы приняты, уже... И открыто говорю, не только своим родственникам. Понимаете, о чем я? Я вас прошу, справедливость не будет, урожая не будет.
Отдайте, кто вот наоборот хорошо работает, наоборот ему помогайте. Глава региона также затронул вопрос водоснабжения в республике. В частности, говорили о Малгобеке. На сегодня вода в город подается в полном объеме. А вот чтобы не было срывов летом, необходимо заменить один из накопителей, который установлен в 1933 году и ремонту уже не подлежит. Вопрос в документах. Мы не можем приобрести резервуар без земли. Сейчас собственником этого резервуара получаем от него документы. Подождите, вот я не понимаю. Как может, вот у нас котельная, приходит, говорит, это мой котел. Сейчас резервуар, где он его взял? Эта собственность была нефтекомплекса. Нефтекомплекс выставлял на площадке, на торги, и этот частник выкупил. Поэтому мы сейчас посмотрим, если по документам проходит этот резервуар, это, конечно, лучше, потому что сейчас у нас лето наступит, а наш резервуар, который у нас на балансе стоит, он в очень плохом состоянии. Он варенье переваривается. А если его переварить еще раз? Там уже, ну ладно, С 1933 года резервуар. Значит, это получается где-то 111 миллионов, да? 111 без этой бочки. Без этой бочки. Да, А если мы ее берем участника 10 миллионов, если заказываем... Плюс. Плюс 10. То есть 121 миллион. На совещании также говорили о ходе весенней призывной кампании, реализации национальных проектов и работе автотранспорта республики. Муслим Ганиев, Султан Булгучев, Рахман Цуров, Магаз 24.